Здравствуйте! Сейчас вы видите, как происходит включение газового камина. Пламя, создаваемое керамическими газовыми горелками Melifier, совершенно неотличимо от пламени в топке обычного дровяного камина. Мы предлагаем вам и керамические дрова, 100% имитирующие горящие поленья. В нашем следующем видео мы покажем этот продукт. Если вы решили построить газовый камин, выберите нашу керамическую горелку. Мы всегда предложим вам горелку, которая точно подойдет для вашего камина. Все изделия Melifier сертифицированы в Европе, Соединенных Штатах и странах Евразийского экономического союза. Простота эксплуатации, надежность и экологичность – ключевые слова, которые можно описать горелке Melifier. Подписавшись на наш канал, вы будете регулярно получать информацию о газовых каминах, о газовых горелках для каминов. Поделитесь этой информацией с друзьями и коллегами. Оцените нас. Спасибо. А сейчас вы видите газовый камин с горелкой Melifier в небольшом ресторане, недалеко от города Алкмар в провинции Северная Голландия. Этот камин с горелкой нашей компании бесперебойно работает уже более 10 лет. Ежедневно и по 10-12 часов в день. Владельцы ресторана ни разу не обратились к нам за помощью и даже не делали периодического обслуживания. Качество наших керамических горелок говорит само за себя. Если вы решили переоборудовать дровяной камин в газовый, горелки Melifier – это лучший выбор. У нас есть модели, которые позволяют быстро и без затрат особых усилий создать газовый камин, поставив нашу горелку в уже существующую топку любого камина. У вас будет полная уверенность и максимальный комфорт. Наш московский дилер отправит вам выбранный вами продукт в кратчайший срок, с гарантией. До новых встреч. До свидания.